Всем привет, я на новом фоне. Вот фон мой бардачный. А, вот, и сегодня я хочу вам рассказать и показать елка! Моя елка! Потому что Новый год уже прошел, а елка настала! Поехали! Елка издалека выглядит очень красиво. Сейчас я вам ее покажу вблизи. Итак, поехали. По елку у меня тут стоят два Не сюрприза два подарка киндер. А, вот они стоят, кстати. Вот здесь они стоят. А, вот, чтобы их никто не съел. Я думаю, что там для них просто самое наиподходящее ну, место. А, здесь у меня под елочкой ничего такого интересного. Здесь у меня вот такой вот Дед Мороз. А, видите, непонятный Дед Мороз. Дальше здесь у меня всякие ластики лежат, потому что я учусь все-таки, у меня тут чехлы, ободки. Здесь у меня моя косметичка. Вот эту вот игрушку я купила вчера в Макдональдсе. Вот, мне очень нравится, она мягенькая, и у нее вот такой Вот эту вот игрушку мы дали вместе с мамой. Это бумага, вот, раскрашенная красками. Вот здесь вот это я тоже делала сама, Еще в детском саду. Вот такая вот у меня игрушечка лампочки. Такая вот игрушка антистресс. Вот. То есть я много когда делала уроки. и сидит коровка. И здесь у меня елочка, которая поет. Я ее с не буду включать. Чтобы повторить. Здесь вот. Здесь у меня вот такой вот колокольчик висит. Купила я его, когда мы с классом ездили в музей. Здесь вот висит такая елочка. Мне подарил ее папа в 2013 году. Лучший мой подарочек. Это ты. Потом вот это вот чай. И вот эти вот бантики. Эм, бантики всякие. И вот это вот коллекционные игрушки. Мишура. И вон там вот этот кокошник. Здесь у меня висит тоже новогодняя табличка. С Новым годом. Здесь у меня гирлянда висит. Здесь мой висит, а стоит. Новогодний такой дедушка сидит. Даже новогодний дедушка Мороз. Вот. И вот у нас наша улица. Я думаю, что вам понравилось это видео. Приятного просмотра. А завтра увидимся с вами. Я буду снимать завтра опять видео. А, и я думаю, что закрытый вот так на я думаю что вам будет э, интересно что я завтра я буду снимать начну неделю влогов снимать вот и еще я вам не сниму, ну, я буду снять DIY, ну, вот так что мой канал разрастается приятного просмотра пока